Мы получили из Киева оперативную информацию значит, о том, что формируется бригада, где-то порядка 100 человек, на автобусах в Николаев на центральный рынок, для того, чтобы выбивать нас, скажем так, отсюда. Мы перепроверили эту информацию, сообщили в органы милиции. Органы милиции своими оперативными путями перепроверив эту информацию, которая подтвердилась. Так, э, вот эта бригада, она формируется за пределами Николаева или Николаева? Нет, она формировалась в Киеве. В Киеве. В Киеве. Значит, причем собирались, э, собирали там спортсменов, э, собирали крепких таких молодых парней, э, которые владеют приемами рукопашного боя, э, значит, сильные сами по себе и так далее, и так далее. То есть вот такой принцип. Причем брали всех желающих. Ты здоровый, ты владеешь приемами рукопашного боя, значит, вперед. Хорошо, проплатили. То есть давайте вот сейчас вот подведем. В данный момент из Киева едет бригада да. для того, чтобы э, завладеть, рынком. завладеть физическими да. методами, да. да, атаковать, завладеть да. Э, за по нашей, и по нашей В составе скольки человек? Э, до 100 человек. На каких транспортных средствах они передвигаются? Большой автобус и несколько микроавтобусов. Большой автобус, да. Э, у вас есть средние, где они находятся в данный момент, вот на момент разговора. Где? И несколько легковых автомобилей. И несколько да. Легковые автомобили прорвались, они курсируют по городу. И, то есть как так легковые так так. уже в городе. Уже городе. в городе, да. да. Значит, на территории рынка мы заметили, что формируются уже группы по два-три по три человека. Да. То есть некоторые из них находятся на территории. Да, Рыбе. да. И мы видим, что это в том числе из бывших тех, которые завладели этим рынком. Я имею в виду это Жалнин, Ищук, это бывшее руководство. И потихоньку пучкуются, То есть они уже готовы идти на штурм. А вот этот автобус а, те, автобус. а те, а тех еще там работники милиции. То есть тот автобус под контролем. Они в дороге и за да. э, его передвижение отслеживаются. Да, работы. работники милиции здесь четко работают, тут вопросов нет все, все под контролем. По моим данным, работники районного отдела внутренних дел, также нашего заводского, также все на чеку. Мы на чеку. Uh -huh. Мы, конечно, стараемся делать все для того, чтобы, ну, во-первых, вы представьте себе, вломится сюда вот эта свора бандитская, которые приехали тут с одной целью – бомбить. А сегодня воскресенье, сегодня сколько людей обычно в обычном это время приходит на рынок? Поэтому мы всячески постарались отсечь именно вот эту часть, которую будут штурмовать, отсечь для того, чтобы сюда не проходили наши покупатели, чтобы как можно меньше ходили здесь люди. Это с этой целью закон решетка. конечно. И вот здесь варится уже да, новое. Да, да, да. Люди видят и люди не идут. Вы считаете, что они смогут пойти на штурм вот в такой в рыночный день, когда максимум а как покупателей? Вы, а они же не на танцы сейчас приехали. Ну, не знаю, может они соберутся и скажут. У что нас они есть информация. Что делать вечером. Нет, нет, у нас информация, что они штурмовать будут сходу. Сходу. Да. Поэтому вот такая. Мы готовы.